Начальник главного территориального управления МЧС Украины в Днепропетровской области, полковник службы гражданской защиты Романюк Игорь Павлович. Игорь Павлович, что тут происходит? В чем мы тут собрались? Расскажите, какие тут палатки? И... Спасибо за вопрос. Начальника главного территориального управления МЧС Украины в области совместно с областной государственной администрацией, органами исполнительной власти на местах проводятся мероприятия по подготовке к осенне-зимнему периоду 2012-2013 году. В ходе проведения этой подготовки, согласно плану, утвержденного начальником гражданской защиты области, губернатором области Александром Юрьевичем Вилковым, запланированы и проводятся команда штабные учения, тема этих учений, действия органов управления сил гражданской защиты области, как единая территориальная подсистема, единая государственная система реагирована на чрезвычайные ситуации по готовности в этот осенне-зимний период. Сегодня проводится первый этап. Первый этап включает в себя это по линии оперативно-координационного центра главного территориального управления подразделения МЧС на местах. Идет отработка вводных, которые характерны к этому периоду времени. Отработка той документации, которая нам необходима. Это оперативные планы, планы реагирования, согласования со всеми службами, которые участвуют в ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций. Значит, сегодня здесь на базе 8 отряда, в том числе проводится проверка готовности передвижных пунктов управления. Это армейские палатки, которые здесь предоставлены, которые идут как пункты обогрева для людей без определенного места жительства и вообще людей, которые попали в сложные условия. Вторым этапом, это завтра, 27 числа, в обл. администрации будет проводиться анализ действий с оперативных служб, служб гражданской защиты в области по результатам работы в 2009, 2010, 2011 годах где будут определены узкие места, эти вопросы, на которые необходимо будет обратить дополнительное внимание, заслушаны руководители этих служб, в том числе оперативных служб, предприятий, которые задействуются в этот период времени. Ну, соответственно, поставленные задачи. И третьим этапом, 3 декабря, в понедельник, будет проведена, проведен строевой смотр инженерной специальной техники, это тяжелая техника, которая находится в резерве начальника гражданской защиты области, на базе аварийно-спасательного отряда города Верховцева. По результатам этих всех трех этапов будет подготовлен доклад начальнику гражданской защиты области для принятия решений по готовности служб области к условиям Этим зимним Докладніше про палатки, тому що ми зараз бачимо палатки в даному випадку. Скільки їх буде встановлено на Дніпропетровщині, яку, при якій температурі вони будуть встановлені, для чого вони, яку кількість людей вони зможуть обігріти? чи задоволені ви ти ходили, дивилися на, робили огляд цим палаткам? Що ви можете сказати? Да, Значить, у нас готова к установці 31 палатка по області. Палатки армійські варіанти, я ще раз встановлююся, ОСБ ОСТ, можна розмістити до 40 чоловік. В палатке идет обогрев, питание тех людей, которые будут находиться здесь. Палатки находятся в удовлетворительном хорошем состоянии, готовы для эксплуатации. Сейчас мы с вами пройдем, вы сами убедитесь. Нам восьмой отряд подготовил, растопил, какая будет температура находиться. По установке будет дана дополнительная команда начальникам гражданской защиты области, нашим губернаторам, когда условия температур, скажем так, необходимо будет их устанавливать. Скажите, сколько было в минулому році палаток, и сколько в этом, и чи достаточно их, для... Дмитрия Петровщина она же велика, 31, вот 31 палатка, это вроде не сильно 31 палатка, это же мы ставим только для людей, которые попали в сложные условия, для людей, которые находятся без определенного места жительства. Потом, по тому анализу это согласовывалось с местным уровнем исполнительной власти, мы их ставим в местах, приближенных, где находятся эти люди. То есть это рыночные площади, это вокзалы. Дополнительно к этим палаткам это передвижные палатки. То есть мы имеем возможность их переставить любой, в любое место в течение полутора часов. Будут еще стационарные пункты обогрева, которые будут находиться. Обычно это находилось при, в прошлом году, при в социальных при, в учреждениях. И других учреждений, которые указаны по списку. Их у нас было порядка 300 единиц по области. В случае необходимости резерв есть значительный. Мы можем усилить в 2 и в 3 раза, если будет такая необходимость. А какая температура быть, чтобы их развернуть? Ну, по опыту прошлого года начинали их разворачивать, когда температура опустилась ниже 20 градусов. Спасибо, ему. <дякуємо>. Я предлагаю пройти Идемте. по палаткам, чтобы убедиться.